Wszystkie filmy z ewakuacji publikuję w surowej formie. Dogrywane komentarze są szczątkowe. Jeśli czegoś brakuje z samych ewakuacji, to jest to efektem nienagrania materiału, bo na przykład GoPro samoczynnie się wyłączyło, a nie moje woli cenzurowania. Śmiało przewijajcie do przodu. Rozmazuję większość ewakuowanych osób. Jestem świadomy, że nie daje to pełnej anonimowości, ale zakładam, że te materiały też nie stanowią żadnego zagrożenia dla owych osób. Robię więc to z czystego szacunku. Nie manipuluję także chwytliwymi miniaturami czy tytułami. Nie uświadczycie tytułu "Wpadliśmy pod ostrzał" ze zdjęciem przerażonego ryczka. Nie zależy mi na clickbaitach. To wy sami zdecydujecie, czy docenicie przekazanie tego w do bólu szczerej formie. Po więcej informacji odsyłam do filmu słowem wstępu. Wybuchy za nami. Nie wiem, czy pewnie nawet widać na chmury. Bachmut. I skracamy na Bachmut. Inshallah. There is Bachmut. And there are snow. Slow down a bit. We just have a pin on the map. Or do we have more information? I have the IP address, exactly. Okay. But I don't have the pin. I have the address, which is not precise, actually. So okay, we have to look for the Mikhailivska or something first of all. Okay, the soldiers are quite chill out here, which is surprising for me. Dude! Ten sam most, o który pytamy, został wysadzony 22 września. Just wait, so be prepared to wait, yeah? Shit, this place was shelled. Seriously. Avoid any fucking shrap. Nah. You see the size of this crater? You know we're in quite safe spot. Do you want to ask her? Where? Her. Damn it. You didn't get it. Damn it. Most in Aleva. Здравствуйте. Мост налево есть? Мост. Мост налево есть. Мост. Есть мост налево. Или разрушенный мост? Разрушенный. Вы думаете, я знаю, я отсюда никогда не выхожу.
Все, хорошо. Все. Дякую. Fuck, the road is. We have to go another way. Fuck. Nice barricade though. I'm just putting the closest road. No, go to the main road. No fucking shit road. Symbol. I just put that there is barricade. You're informing OpenStreetMaps. You know that you're informing the Russians when you do this too. Left. No, I'm not sharing that. Okay. Okay. You're putting it on your. Oh, fun, yeah. Dude. It's not like Waze. And we have to check if there is road, if there is possible to go there. Probably there will be barricades, but just look, slow down and just look if we can go there. Yeah, we can go. And there are some people, there are some soldiers. Do you want to ask them or whatever? Yes. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, есть там мост или он разрушенный? Там слева, налево. Есть мост? Да, есть. Дякую. Спасибо. Спасибо. Okay, 17. It looks like we'll find it. Yeah.
take them with us. It's dinner. We evacuated some dinner for today. Fair. Okay, one of them, so we can stop the car and look for the people. On the left, prepare, yeah. On the left, we'll come back to the main road. We'll come back through there? Yes. Okay, so I'll just stop. Ah, there's a man over here. Man? Yeah, there's a person, a human. Okay, I will be nice, I promise. Thanks. Should I leave the key here or not? Leave in the car. Written? Yeah. Yes. Здравствуйте. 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 Мы волонтеры за эвакуацию. За бабушку, да? Ну да. Да. Доброго вечора. Здравствуйте. Здравствуйте. Волонтеры с Польши и тут швайцарцы. Зараз я перейду. Хорошо. Добре, чекала и не... Ну и дочекала, дождала. Бачите ж, я сын бываю. Витя, приїхали там. Алло. Таня, за мною приїхали. Все. Доброго ранку. Доброго, доброго. А, вечера. А вы что, остаете? А? Остаете пока? Да, пока остаемся, не знаем, что. Но советуем въезжать. В Соледаре есть ужас. Там нету его, да, уже? Чего? Соледара нету. Ну, чи есть? Это... Начинает. Можно начинать говорить, очень, что... Очень сильно бомбят Соледар. Очень сильно. Да, тут уже мы тут. Волонтеры, а это ну, очень... Он выгорелся. Крыши нема. Смотрите. Хата загорела. То может, нас, может вы едете? Я просто хочу... Не, мы не будем пока выезжать. Для нас это очень опасно в Соледар. Если Соледар будет как здесь, будет очень опасно тоже для нас. И уже по вас может не приехать. Уезжайте как-то. Понимаете, у вас если сейчас есть думка? Сегодня, завтра. Вы думаете, что просто пока есть нормально, а когда уже не будет нормально, выхода уже нету. Мы не спим уже, мы не спим. Никакой нормальный. Соледара уже есть очень сложно люди вывозить. Просто некоторые остают мертвыми в земле. Уже их не вывозят. Просто реально вам советуем, как по-человечески, уезжайте пока можете. Это только дом, а жизнь это важнее. А каждый думает, что понимает... А куда ехать? И там сын, да, куда ехать? Есть здесь волонтеры. Ну я с Польши, я знаю, как принимали. В Украине тоже принимали. Ну там с Польши, это молодец, я на ногу его находил. Ну, я не могу с кровати подняться. Мы понимаем. Да я сколько не могу подняться. Так лучше я тут сдохну. На храме. Не, лучше. Не. Когда... Война пиздец. Когда уже... Когда... Да, мы знаем, это пиздец. А мы что, не знаем? Мы что, на мясокомбинате, мы не знаем? Ну, конечно, знаем. Давай, уезжайте просто, я советую. Просто мы говорим, что будет очень опасно, очень сильно бомбят. Bolesne w tej rozmowie jest to, że w tej chwili, jeszcze raz 24 września, dokładnie ta część Bachmutu stała się strefą frontową. Mostu nie ma, walki trwają na wschodniej obwodnicy około 2-3 km od tego miejsca, które widzicie na filmie. Więc czasem przesadzaliśmy, aby przekonać ludzi, ale czasem niestety mieliśmy rację. Starałem się dzisiaj być miły. Też pracuję nad sobą, nad wszystkim pracuję, nad detalami, nad wszystkim, wiecie. Po prostu nie jest łatwo. No. Whatever. And be calm. My здесь гуляем, везде, мы видим, что занимаются тоже украинцы. Мы все видим. И много наших друзей тоже. А когда бомбят, это когда... Российская армия близкая.
Лисичанск на трассе, где они? Сколько километров, какая у них техника? Оттуда? Оттуда? 5 километров оттуда, 2-3 километра от вас. Мы видели, а это тоже стреляли. Это нас тоже стреляли россияне. Всегда есть... Видели сегодня, мы видели самолеты. Российские. Есть оружие, у которого... Мама выходит уже. Ну все, все, все. Спокойно, мы что не знаем, что... Ну, побудем, что надеюсь. Как завтра можно по вас приехать? Там мы вообще подумаем, мне пока не... Не ждете, не ждете следующего удара. Каждый ждет на удара. Таких, как вы, мы уже встречали очень много. Которые говорят, я стою, у меня никуда ехать. А когда уже ничего у вас не остается? Тогда уже ничего не осталось. Как? Дом есть, а у людей уже домов нету. И жизни тоже нету. Так уезжайте. Бабочку возьми. Вы до нас зателефонуете, мы завтра можем. Можете позвонить к нам и просто приедем. Но... Тут только смерть будет. Понимаете? В Соледар? В Соледаре... Мы тут не живем, сейчас закрыем. Это мамка тут живет, а мы там живем на новом рынке. Мы туда поедем, в квартиру. Вы думаете, в центре Бахмута лучше? Вы не хотите... Ну там везде есть свет, вода, у нас тут ничего не было. Вы не хотите посмотреть, как выглядит центр Бахмута? Не хотите это увидеть. Да я бачу по своему нас на метке. Центр Бахмута. Когда вы там были последний раз? В центр Бахмута. Там ужас. Там ужас. Саша, Николай, вчера это был. Там Илюха ездил машину. How do you say a fucking hole? A crater. Там пиздец. Воронки, которые там есть, бля. Там торчат именно снаряды. Да, пока, пока российские войска концентрируют на Соледаре и Сиверске. Соледар бомбят. Соледар это, бля. Соледар пиздец. За всего уже. Там уже не спрашивают. Это понятно, там я слышал. У вас тоже так будет. Ну, Ленинград это не украинское оружие. У вас, ясно, русские, россияне бомбят. У вас тоже так будет. К сожалению, у вас так будет. Просто, чтобы вы знали. Привет. Эвакуацию, забираем бабушку. А у вас кто там есть, чтобы вывезти? А? У вас кто там есть, чтобы вывезти? Нет. Пока остаете. Думаете, в Соледаре ужас, у вас тоже так будет. Парня, у вас как? У вас есть кто там, желающий, чтобы уехать? Да пока не могу. Да пока думаем, а есть визитка? У меня есть визитка. Что вы думаете, что я компания? Ну, могу вам дать номер, но... Сегодня в Соледаре наши друзья мои, можно сказать, знакомые, очень близко было. Соледар уже... Твердый, да? Там уже все есть. Сегодня авиаудары были, реально просто авиаудары. Но не ждете, когда у вас так будет. Да понятно, кино. Вы думаете, что подождем, россияне придет, как там будет Украина, Россия, какая разница? Да, они придет, возьмут все. Так не будет. Здесь будет бой о Бахмут, и в Бахмуте будет ужас. Это каждый город так идет. В Сиверске вчера мы сами попали под обстрелы. Где? В Сиверске. Я не говорю, что просто города не будет. Он будет, но поврежден очень сильно. Инфраструктуры не будет и все. Думаете быстрее. Просто я советую реально... Все думают, что они... подождем. А потом уже поздно. А куда вы везете? Пока в Краматорск. Понимаешь, мы как в игрочей точке уезжаем. Я вывожу в Краматорск. А потом есть уже другие волонтеры, которые занимают, скажем, безопасную эвакуацию. Мы просто дураки, и мы любим как поехать в такие точки. Но есть остальные нормальные, да? Помогают. Конечно, новую жизнь построить. Я понимаю, что жестко и сложно. Но когда уже бомбят... Это уже слишком поздно. Я могу вам оставить номер, но сами поймите. Да меня мать, он звонит и звонит. А я не раз на раз уж не приезжаю. И реально освобождение не от российских не ждет. Нормально. I speak just very normal. Yes. Извините, я руки вам не подал. Извините. Петр. А ничего. Тетя Маруся. Все. Здравствуйте. Пока, пока, хлопцы. Ваша работа, чтобы уговаривать. Не ждете реально. Конечно, мы вынуждаем чуть-чуть нам такие. Ну понятно. Чуть-чуть психологически работаем, но. Да не, ну мне тоже, ну меня просто там где-то снимут на посту, просто даю все, и, блядь, завезут там где-то, блядь, окопы копать или что-то. Ну мне нахуй. Ну не хочется просто это, вот не хочется. А ты же тебе возьмут в армию? Ну конечно. А ДНР тебе не возьмут? В ДНР еще хуже. Еще хуже. Россия использует ДНРовский как пушиное мясо. Это четвертый.
Как вас зовут? А, ну да, парень сказал. В Украину не берут так всех военных в ЗСУ, а в ДНР уже берут всех. Ну, это да. Если вас ДНР освободит, ну, вы будете воевать уже за ДНР. А... Я Россию очень сильно не уважаю за много вещей. И тоже за то, что украинцев именно в ДНР и ЛНР они используют как пушечное мясо. Что они своих не хотят, они украинцами воюют, сука, бля. И вы поедете в ДНР, так сбежайте пока еще можно. Вас никто не будет спрашивать, что ты хочешь за ДНР или за Украину, и все нахуй. Копай траншеи и все. Ну, извините, что я так жестко, но... Да, ну, факты такие. И поймите еще одну вещь, очень важно с ними поразговаривать. В Соледаре, например, сегодня вообще ужас. Невозможно вывозить людей, невозможно. Не то, что, а, давай позвоним через неделю, просто невозможно. Ну, да. Я слышу, что там чуть-чуть подальше идет бой, ну... У русских иногда так работает, что просто привезли, не знаю, 30 нарядов и надо это выстрелять. Бля, а давай на Бахмут. Все будет добре. Все будет добре, сынок, все будет добре. Я так кажу, Господи, благослови меня, Господи, благослови. А вы закрыли? Закрываем. Осторожно. Майте, брат. И пойми, в ЗСУ може возьмет, в ДНР вас возьмет 100%. Военным. А, бля. We can go the same road and then go left. Ah, fuck. Yeah, because we already took that road, so it's... We have two addresses, or...? No, it's the end. We get the fuck out. We... So, just go there. Yeah. Сюда можно. Да. No, it's just sometimes Собачка. The quality. Just call it. Call it. Yeah, sorry. But thanks for the time. В конце что-то придатное, бо сегодня уже день был. Пизду, мечтал, что это там. Налево. Left. Left. We'll go again. Там разбито, да? Вот эта хата, это половина тут целая, а там вся разбита. Окей. Мели рацию, в Бахмуте, як наразі, досить тихо, але знищення са всюди. Не в скалі зрівняння міста, в жодному випадку, не будемо так кричити пропаганди, але, ну, видно, що місто духів, хтось там часом зомбі якісь переміщує. Не всі шиби са вибиті, ви знаєте, що це так дуже не прилетіло. Стрейт. Сейчас в Бахмуте еще тихо. Там в центре очень, ну, разрушено, но сегодня тихо. В Солидаре это вообще пиздец. Ужас. Стреляли. Да, очень прямо сильно бомбят и стреляли. Очень сильно. Это храм, який я ходил в Московский. А зараз украинский? А зараз до сих пор московський, до сих пор Кирилла не читаю. Мандрюна, як там до мене? А та що ти? Що ти зробиш? Да. На той, на Дніпрі, там уже хто не каже, Кирилла не читають, а нас читають. Наш храм читає. Ну, а що? Окей, іде за друг собен. У нас же, тут же, самі московські були в Донецькій області. Тільки московського патріарха. А мій син із Краматорська виїхав. Він виїхав у жовті води, а там десь за
Стрейт. Ваш сын в Днепре? Він за жовті води там десь, за Дніпро. За Дніпром жовті води, добре. Успієте, да, я хочу. Все буде добре. Помогуть. Допомагають. Дуже багато допомагають волонтери. Синок. Синок мій зараз. І дитину от вкрали. Вау. І все. І дочка цей от здавала ЗНО і здала у Київський, той юридичний Тараса Шевченка. The next one right and then left. So I just said. Пройшла на бюджет. Слава Богу, ну а я буде той, щоб. Straight. Fuck. I said straight. Whatever. Go. Okay, you can go. Fuck my fault. I hate these mistakes. I was thinking about. She's really under shock. And then right. She's happy as well. Ну, зараз вот там парень и женщина. Сука. Come back and yeah. The same name. Fuck. What's the name of the creature? Воронка. Yes, воронка. Воронка есть? Воронка. Yes. Город есть? Все есть. So the left over there. Yes. Maybe you even told me to turn right and I didn't register. There's actually the recording of this, right? So, it was maybe my mistake. Whatever. Krematorsk. Там есть волонтерский центр. Есть там центр в Krematorsk'е, и там очень спокойно и очень тихо сейчас. И потом дальше, завтра, наверное, или послезавтра можно дальше. And then the next one, the left. Do we want to give them tourniquets? Yeah, come on. No, it's not. Wait, I wanted to give them back. Like soldiers in Bakhmut, this is serious stuff. Парня. Подарки из Польши. Скажите, пожалуйста, там... Хиба меня награло, але раздаем еще турникеты. Опа, как он пахнут. Курва, мать, я мать Польши. Я, I think... Она ж выпила. Yes, this is our road. Выпила. Yeah, this is our road. Вот. И все. Язык пошел. Смотрите. Русский мир. Да, русский мир. Я все время говорю, ждала русский мир. Так получается, это подъем. Perfect, nice. Родились в Бахмуте? Нет.
бабушки с месяцем? Что? Как там у бабушки с месяцем? Могу еще трохи это? Не, так, деликатно. Окей. Добре, супер. True. That's why I asked the Cuba interest. Yeah. Але то і так маєш. Маємо той другий Мерседес. Do we have some food there? Give them from now. Here we have everything. Yeah. Хотите п'яти? Слов'янську є ще. Почти приїхали в центр волонтерів. Was it there? No. Is it the same guy? You can leave the music. Oh. Perfect. I'll take the key. Take the camera. Dude. Wait. Так, бабушка. Давайте. Давайте, добрий день, давайте я вам помогу. Давай вещи, давай. I can take that. Сказал ее отсюда. Подождите, женщина, мужчина, садите, я вас запишу сначала, вы куда вы идете, вы знаете. Сядьте, вот где волновалась. Я и тебе обид. Богдан, отпусти как вот двор домой, забирайте или там где-то. Я не знаю, это честно, это волонтер кусок. Нет, мне это тут не нужно. Где зайти? Куда нам нужно? Садитесь с бабушкой сюда. Тут? И она просто подождет. А то уже вы разбираете все. Да, мы уже разбираем. Здравствуйте. Здравствуйте. Тут я вещи положу как. We'll get her stuff from the... Ah, we have more, yeah. Was it the same child with the ice creams? I mean, it's the same child. Oh, fuck, our bananas. Ну вот это, это окей. Парара. Слушайте меня, вы сейчас понимаете, что Краматорск, следующий Покровск, потом Днепр.